про Бандеру. Два слова мне там задавали вопрос. Но ну, человек негативно коннотации на украинском писал о Бандере. Что он разъединяет народы. Я вот этим всем скульпторам читал лекцию для того, чтобы они делали не одну статуэтку в день Бандеры, а 20. У меня вопрос, претензии одни к Бандере. Почему так было мало Бандер? Да. Почему у поляков каждые 10-15 лет были национальные восстания, а у нас их не было? Да. Поведение польских элит, которые получили независимость, и за них все пролоббировали это в Лиге наций, и они разбили армию ЗНР, которую возглавляли наднепрянские офицеры старшие. Они же начали просто, ну, поставили в позицию стойла западных украинцев, да. И поэтому у народа были оправданные вопросы, почему такой моноэтнос огромный в виде там трех областей, ну там э, Станиславская, э, Тернопель э, и Львов, да, Галичина. Почему не уважается многомиллионная такая община с монокультурой? Им сказали, что вы никто и зовут вас никак. Вы плебсы в чистом виде. Что, что создал Пилсудский у себя? Бандит бывший. Он же революционер-бандит представьте, вот человек сейчас вот какой-то ограбил в центре города инкассаторов, застрелил четырех инкассаторов, забрал деньги. Он кто для нас? Ну, он, ну, это самая тяжелая по УПК статья, да? И вот он с четырьмя людьми, это со Славиком, Пристером и Цишевским, грабил поезда, убивал людей. И он стал маршалом, а они стали три премьер-министрами. Первого первого президента, который мне нравился в Польше, убил агенты военной разведки Польши, все им разгоняли, делали перевороты. Он вел диктатуру, он сказал, я... он себя назвал как Синдзиньпин тогда в Польше. Вот этот же его лысый Гандон, который ходит по влогам у нас, Кульпа, он же рассказывает, что здесь должна быть диктатура, потому что он вырос на книгах Пилсудского. Если Пилсудский начал поляков садить без суда и следствия, для украинцев он построил в городе Брест, вот эту Береза Картузова, да, там, где без суда и следствия садили украинцев. За то, что бровни так поднял. И этот весь геноцид, это пацификация. А в нации сказали, вы делаете с этими рабами, с плепсами. Что хотите, то и делайте. И на этот весь террор польской охранки появился Степан Бендера. Вопрос, почему так мало появилось? У нас тут в Восточной Украине вообще была жопа. У нас тут всех пересадили в лагеря. Тут одни были либо комиссары, либо никого не было. Все. Ну, у захидняков хоть появился этот Бандера. Бандеру не надо бояться, его надо возлюбить. И все действия Бандера по отношению к действиям Пилсудского были оправданы. Потому что, когда в дом захидняка заходила польская охранка, они отца убивали прямо на месте присутствия детей. Да, или маты забирали. Их не действия, они все оправданы. Вопросы, Фаріон фарион другого плата. Что мечта Бендерия сбылась, есть и Западная, и Восточная Украина, большая Украина. И те люди, которые даже пусть у них не преобладают украинский язык, защищают Фарион и ее онука Дмитрика, який бьет, дитину, яка мовила два слова на русскому. И да? она не благодарна этим пацанам, которые. послезавтра этот пацан может умрет. Но у нее даже не хватает в такую тяжелую минуту сказать что-то доброе об этом человеке. Вот к ней вопрос, а не к Бандере. Я думаю, Бандера бы не разбрасывался тремя-четырьмя бригадами лучших бойцов, которые бы больше там говорили на русском. Потом бы как этот вопрос решили. Поэтому Бандеру не надо бояться. Вопрос Бандере один, почему вас так мало, было мало. Все. Это же если вы сидите, если вы внук нквд если вы просто притырок какой-то, либо человек малообразованный, либо вы сидите только в УРТ, то понятно, что Бендеры можно как бабаям или кощеем пугать детей. Да. А если разобраться, почему причинно следственная связь, почему он там, вот как, почему в СС Галичина появилось много западной Украины людей. Да потому что в 1939 году их семьи поехали в Сибирь. Вот этот 15-летний мальчик увидел, как его отца и мать увезли в Сибирь. И забрали у них все хозяйство натурально. Забрали коров, забрали все. Прошла красная чума. И поэтому этот человек понимал, откуда пришел зло. И он понимал, в какую сторону нас стрелят. Но если мы сейчас, восточная Украина и западная, стреляем в одном направлении в россиян, то мы не должны таких... Ну, на флаге ставить, как Фарион. Уже зарегистрировали электронную петицию, ее сделать героем Украины. За что? За то, что она поплюжила украинскую мову. Она все э, робила э, э, на Перекор. Да. Она все делала наоборот. Если произучить, например, двух главных спичрайтеров Галичины Дроздова, всю жизнь работал с российскими СМИ, оттуда финансировался. Дроздов. И, и вот, если почитать речи в 2014 году, как он боролся там с мобилизацией совсем, это же Дроздов, Остап Дроздов. Но у него есть галичанский и диалект и, ну, украинской мовы. А надо смотреть объективочку на него. Или Ирина Дмитриевна, которая вступила в компартию, и у нее был спецдопуск по работе с, в областном центре с иностранными студентами. Ну, кто ж связан со спецслужбами, понимает, что это же спецдопуск. А спецдопуск, это у тебя есть позывной, да, ник, никнейм, да. Никнейм там белая, например, да. И ты выходишь на связь, тебя приглашают там, или явочная квартира специальная, при, ну там раз, раз в месяц, чаще не дергают. Если ты не теряешься. Если ты активная, а как я читал по ней материал, она была активная, она себя сама предлагала, то иногда тебя вызывает еще в областное управление. Например, тебя может где-то машина встретить на каком-то конце города, тогда садись, а потом с этой машиной заезжаешь в специальный такой э, служебный въезд в оба управления СБУ и Львовской области, оно возле парка находится там. И ты общаешься там на специальных, со специальными службами, да. Вот так это работает, когда ты в компартии, а потом ты спецзапуск по работе с иностранными этими. А потом же ты слышишь, ты не можешь понять, как что она по указов, 12 НГУ, почему она их постоянно шмаляет. Они тебя защищают, твоего Дмитрика, чтобы во Львове никого не было, и ты их постоянно мочишь. Наш Надо же мозги. Ну сейчас все еще дадут герои Украины. У нас же кто только не герой Украины. У нас только Медведчук не герой Украины. Я же вот как-то делал блог, блог по героям Украины. Там же трендец полный. Все окружение Януковича, герои Украины. Софья Ротара, яка пела на праздниках 70-летия Федеральной службы безопасности Российской Федерации, тоже герой Украины, все герои Украины. У нас герой Украины, так как у, у дворян там в некоторых странах, это просто платное. Ну, ты задонатил, а ты герой Украины. У нас Яна Клочкова, яка там говорит, Крим Крым это Россия, а у что Герой, герой Украины? У нас герой Украины. Ой, господи. У нас даже э, вот эта сама звезда Героя Украины полностью напоминает Героя России. Просто ленточки там разные. У нас э, из двух цветов, у них из трех. <coughs> <coughs> Поэтому претензия одна к Степану Бандере, <coughs> Степану Андреевичу. Потому что у вас мало было. Да. Надо было, чтобы у вас было больше. Берем в этом пример с поляков. Ну а почему? Потому что Степанов все сталинисты говорит, если НКВД говорит, что Бандера плохой, вот сейчас правит Путин НКВД, то значит Бандера хороший. Да, вы же правильно перекодируете все. А так вы просто насос, который пользуется украинским языком. Украинским языком сейчас не сложно пользоваться, надо просто в Google Translate зайти и писать, и все. Поэтому у меня к этим скульпторам, которые лепили Бандеры статуэтки, я говорю, почему вы две делаете за день? Делайте сто. Да. Когда вы хотите какой-то нюанс понять, вы прочтите 500 книг по истории, прослушайте разных авторов, начиная от Млечина, какого-то гондона, который на ФСБ работает, и этого, Шевченко только не Тараса Григорьевича, а который был любимым поэтом Сталина. У нас же парадокс. У нас националисты и Сталин любят одного человека. Тараса Григорьевича Шевченко. У нас же пруд УССР СССР было, а тут все были везде Шевченко. Начиная от кинотеатров, например. И заканчивая, например, даже ну, националистами, которые пишут о... Та же самая Фарион. Ну, Фарион, кстати, она очень слабо работала по истории. Для человека, который не образован в истории, фарион это много, типа или капранов. А человек, который копает, то понимает, что они там поверхностно по ней работают. Потому что для меня история важна в нюансах. И когда я в нюансах проходил Бендеру, Ребета и других там, ну, видных деятелей того времени, то я понимал, у их не они были все правильно. Абсолютно. По-другому никак. Пилсудский машет мачетой, да, а Бендера должен, ну, танцевать гапака. Я, кстати, был в доме Пилсудского, там, где он жил. Приходил туда, да. Я, кстати, в фильмах НКВД узнал, где жил Пилсудский. Я смотрел фильмы документальные НКВД, <coughs> а Пилсудский жил, это вот эта улица, которая идет вверх к Академии сухопутных войск. Да, и в начале улицы, там, за рестораном классным, я ж во Львове проходил каждый дом. Я знал, где, в каком доме кто жил, да. Потому что мне и важно... История в нюансах. В нюансах. Вот, кстати, если рассматривать восстание 1830 года поляков, у них же была ошибка тоже такая, как у Фарион. А у Фарион, может, преднамеренно работал в пользу другого государства. Они сказали, что шляхта только будет воевать против царя. А хлопов, они, хлопы для них считалось в Польше мешканье и это было такое пренебрежительно. И шляхта только осталась воевать, да? А Николай Первый, он же дурака не гнал. Он нанял поляка украинского происхождения, Пашкевича, с Полтавы. И тот собрал 450 тысяч войск. И украинцы были основные, кто резали только восточные поляков в польском восстании в Варшаве, да. И разбили их пух и прах. А надо было всех собирать поляков, не делить их на хлопаков. Польша всю жизнь страдала, потому что у них это дворянство считало всех остальных поляков людьми второго сорта. И это была главная ошибка. Она была всех поляков собирать. Да. Угу. Поэтому, когда мы даже что-то пытаемся закинуть какашку в какую-то сторону Бандеры, мы должны помнить, что Польше убивали при первых президентов поляки. Была диктатура, были концлагеря без суда и следствия. И три премьер-министра Польши были уголовники, которые убивали инкассаторов. Все. Прекрасно, да? Все это просто. И кульпу надо вообще выдворить отсюда. Пусть там ходит и звездит в этой Польше. Польши. Его там и Гайда, и другие приглашают. Послушайте Петра Кульпу. И Петра Кульпа, как слушаешь, такое впечатление, вроде я не в Украине живу, а в Колумбии какой-то. Тут бандит бандитом и бандитом погоняют. Не все идеально. А что в, иде... в Польше идеально? Нет.